Всем привет! Сегодня будет ремонт моей машины. Недели две назад появился какой-то непонятный стук передней правой подвески. Вчера заехал в сервис, посмотрели, сказали нижняя шаровая опора. Покачали машину. И вот вчера прикупил я новую шаровую опору фирмы Биомак. Биомак Фаворит Спорт. В интернете, по-моему, если я не ошибаюсь, видел, что они идут как будто универсальные, хотя на самой коробке написано, что это именно нижняя шаровая, палец шаровой передний, подвески нижний 2101 Фаворит. Сейчас покажу внутренность. Комплект болтов, гаек, все как положено. Ну и сама опора. Вот такая вот красивенькая крашеная опора. На ней написано буква Н, нижняя. Вот. Прозрачный пыльник, набитый литолом. Поэтому все как положено. Так, ну и заодно все-таки я прикупил трос ручника. С покупкой машины у меня трос, точнее, ручник не держит. Что-то такое я не пробовал, и барабаны смотрел, барабаны целые, там выработки нету. Колодки тоже нормальные. Вот такой трос ручника. Новенький. Но это будем менять, когда перед гаражом подсохнет, а сегодня меняем шаровую. Сейчас попробую показать этот дефект. Попробую покачать машину и послушаем этот стук. Снял я колесо. Вот здесь вот видим слив-блок амортизатора тоже изношенный, тресканный. На будущее нужно будет менять. Так, ну вот нижняя шаровая. Сейчас гайку открутим, нижнюю открутим, потом съемником вот таким вот вытащим и поставим новую.
шаровая опора нормальная, но вот при движении туда-сюда вот здесь выходит вот вся вода из него. Поэтому меняем в любом случае. Как-то вот люфтов нету.